Микола Рудьковський, народний депутат у нас зараз в студії. Вечір добрий, добрий ночі. Добрий вечір. Ви були в Криму? Так а, які ваші відчуття від того регіону? Це регіон він, він залишиться українським. Я считаю, что большинство людей Крыма и до сих пор не верят, что может что-то произойти, что Крым присоединится к России. Из тех разговоров, когда я даже говорил и с представителями русского блока, русского единства, они даже шутили: вот Крым будет независимым государством. Но то, как повернула Российская Федерация ситуацию в Крыму, я э, думаю, что те уже люди, которые начинали, так скажем, свои э, волнения, они там уже ничего не решают. Э, с моей точки зрения, мы должны сделать все, чтобы Крым остался в составе Украины. Но здесь нужны действия. То, что сейчас происходит, что в парламенте, что со стороны правительства, это заявление. Я предлагал э, парламенту ввести в восточных регионах Украины и в Крыму военное положение. Я предлагал э, э, принять решение о всеобщей мобилизации. Я не допускаю, что украинцы будут стрелять с автоматического оружия в русских. Так же, как и русские не будут стрелять в украинцев. Вы но... ну что, но... Нет, Микола, А что происходит на Херсонщине сейчас? Но я считаю, что рядом если возле нашей воинской части стоит тысяча русских, там должна, нужно отправить еще 2000 резервистов со стороны Украины дипломатическим путем развязывать ситуацию. Но то, что сейчас происходит, я говорил с руководителями воинских частей, им не дают четких команд. Это было 4-5 дней назад. Они не получают четких команд. И я считаю, что сейчас Верховный Совет должен принять совершенно другое решение. Принять решение и возложить обязанности на одного из бывших министров главнокомандующего, который бы обеспечил целостность страны. А почему вы сегодня ухваливали решение про аннулирование референдума крымского а... а, и не говорили про, власне, а... решающие действия? Я дважды поднимал этот вопрос на, на парламенте, и я буду это делать в понедельник. То, что мы приняли сегодня решение по парламенту Крыма, это, опять же, дело невида. Если мы, государство, и мы считаем, что Крым ⁇ это территория Украины, если парламент принимает решение о распуске парламента он, или любое другое решение, перед этим, по крайней мере, он должен обеспечить освобождение Крымского парламента и правительства Крыма от вооруженных людей, которые находятся в их здании. А когда мы принимаем решение вместо того, чтобы обеспечить свободное волеизъявление депутатов Крыма, я, я говорил не раз, я хотел бы посмотреть на областной совет во Львове, какое бы он решение принял о неприсоединении к Российской Федерации, если бы в зале стояло 50 автоматчиков. Мы должны четко понимать, там в Крыму сейчас находится несколько десятков тысяч вооруженных людей. Да, это российская армия, и в присутствии российской армии Россия обеспечит любой результат референдума, если мы хотим. И, э... та с референдумом все зрозумило. Вы мне скажите, что делать с Херсонщиной, где уже россияне стреляют? Нам нужно думать не только про Херсон. та, слушайте, Я считаю, та подумайте, лучше думать... только про Херсон. Вот и Херсон, и, и Донецк, и Харьков. Херсон высадилось 40 человек, ничего не произойдет. Завтра, подождите, завтра в Донецке пытаются провести митинг в 50 тысяч человек и вообще смести власть. Я считаю, что сейчас и сегодня, если пользуясь случаем, я хочу обратиться именно к шахтерам к рабочим металлургам, шахтерам. Я прошу вас, подумайте, то, что происходит сейчас, и есть желание оторвать Донбасс от Украины. Посмотрите на вашу соседнюю Ростовскую область. Там работает только три шахты, которые купил Ахметов. Все остальное стоит в России газ, уголь Донбасса не нужен. Уголь добывается в Кузбассе открытым способом. При присоединении к России Донбасса все шахты остановятся. Вы не отчисляли деньги в Российский пенсионный фонд. Там будут платить минимальную пенсию, все шах... шахтерские города в Донбассе умрут. Это И... уже схоже на правду, это правда. И абсолютно. И поэтому я считаю, что именно рабочий класс сейчас должен сказать свое э, слово. Я уже говорил с Михаилом Волынцом, Валин, э, лидером э, э, одного из профсоюзов, э, с профсоюзом металлургов. Э, в этой ситуации, когда кто-то нагнетает обстановку, это фактически э, э, лишение миллиона человек, право на существование. Работа и зарплаты. Пане Микола, скажи, будь ласка, вы знаете информацию про 50 тысяч митингу завтра в Донецку. Может, вы знаете, кто заколотник? Uh, я кто общал... ну, Первое, что я общался с людьми, которые пытаются противостоять тем агрессивным действиям, которые происходят в Донецке. Я считаю, что в этой, в этой ситуации, которая есть, нужно то, что я сказал в восточных областях Украины объявить военное положение, дать 24 часа всем иностранцам, чтобы они покинули этот регион. Если... Рада? Конечно. Президент? Я, я сегодня ставил вопрос перед спикером парламента. Этот вопрос перенесли на понедельник. Медлить нельзя. Если мы закроем границу, уберем всех провокаторов, мы успокоим ситуацию и стабилизируем страну. Задача, чтобы были жертвы. Были жертвы в Харькове, в Донецке, и это может быть основанием для введения в эти регионы войск. Вы что организаторы не тут, а за кордоном. Абсолютно. Вони дійствують не только в восточної Україні, вони дійствують в Харкові. Діві в с Києва. Може ви пояснити А може ви поясните тоді все сильні регіонали, які тримали в кулаку ці регіони? Чому раптом вони упускають е, регіони і а... збираються там мітинги і лється кров? Я считаю, что партия регионов должна понести политическую ответственность и взять ответственность за то все, что происходит в восточных регионах и в первую очередь в Крыму. Именно ответственность на себя. Потому что до сих пор члены партии регионов Крыма не исключены из партии. В восточной э, регионе, я, кстати, разговаривал вчера с э, Николаем Левченко в э, Донбассе, он пытается... Э, успокоить ситуацию, насколько ну, это ну, ему удается. Это одиозная Людина Левченко. Я, я с... Мы в роли. Абсолютно. Я, я считаю, что сейчас нужно провести грань между теми, кто за единую страну и сохранение <coughs>, Украины как единого сильного европейского государства, и теми, кто работает на ее развал. Так вот, Допкин Кернес при всем нашем к нему отношении. Как вы говорите, Левченко и, Левченко и другие. Если Допкин баллотируется кандидатом президента Украины, он за целостность страны или за ее развал за целостность. Почему? Министр внутренних дел в этой критической ситуации сводит с ним счеты за бывшее месть, как говорят, блюдо особое, его нужно подавать холодным. Сейчас нужно сохранить страну. И поэтому я считаю, что всем политикам, в первую очередь руководителям правоохранительных органов, нужно провести грань отделить всех, кто работает против страны, против стабильности, против э, ну, ты перспективы ты, государства. Что это, что это можно сделать только в теории, потому что махина работала на иншо президента, на инших силовиков, на иншие задания. А, проблема а, вот с моей точки зрения сделана фундаментальная ошибка назначен в, в такое сложное время министр внутренних дел политик. И при том э, одиозный, который большинством э, правоохранителей не воспринимается, я на Верховном Совете, при всем уважении к господину Авакову, э, сказал: пусть назначьте Ерему с той же партии, но он э, милиционер, который воспринимается всем личным составом, если бы это произошло. сейчас бы этой проблемы проблеми в Криму не була. Бы, потому так что тому що кримський дуже багато говорити знаєте? Ви берете на неділю вихідні, замість того, щоб а, вирішувати питання в парламенті. Моє пропозиція в п'ятницю була субота й воскресіння робочий день. Спікерпар ви знаєте при... ситуацію. Принял... Ви знаєте хто чим дихає? Ви знаєте хто куди літає? Ви знаєте хто чим займається там підслуховуєте дзвінки один одного? Абсолютно а партія партія регіонів. Вона за Україну зараз. Я можу сказати за соціалістичну партію, членом за единую, сильную, И мы такое решение, к я є соціалісти за єдину, сильну, соціально справедливу Україну. І сьогодні ми прийняли такое партійне рішення обращення трудовим колективам, країну. я вам так скажу. Розуміти від соціалістів, ми поки що не бачимо ані великого блага, ані великого якогось негативу. А від партії регіонів. Абсолютно полярные речи сейчас происходят и идут видны них. Я считаю, что в партии регионов люди разделились на две части. Те, которые молчаливо наблюдают и способствуют тому, чтобы Украина развалилась на части. И есть те, которые э, делают все для того, чтобы э, страна э, выстояла этот э, сложный период. И я считаю, что этим людям нужно дать шанс и э, дать им важ, возможность э, работать со своими людьми в регионах. Э, абсолютно не нужно ни представителям свободы, ни правого сектора, ни ЕТИ, ни в Донбасс, ни в Харьков, ни в, ни в Луганск. Там достаточно... Э, здравомыслящих людей, которые в состоянии успокоить ситуацию взять ситуацию под контроль. Вот эти поездки, они на, приносят больше вреда для целостности страны, чем э, э, русские дивизии в Крыму. Ясно. Микола Рудьковский, народный депутат, был в гостях студии ТСН. Спасибо вам. Дякую.